Всем добрый день, мои подписчики, не подписчики, просто те, кто смотрит. Смотрю, что подписчиков меньше, те, кто смотрит и задает вопросы, комментирует, так что подписывайтесь. Я никуда не пропадаю, веду влоги. Сегодня у нас блог или влог, я так и не знаю, если честно, как называть. Поэтому сегодня у нас, в общем-то, блог про покупочки, подарки. Но перед тем, как приступить к самому интересному, хочу вам рассказать, что нам уже 2,5 месяца у нас начался кашель. Я не знаю, с чем это связано. До Нового года, 29 декабря, заболела моя старшая дочь. Как заболела? У нее начался кашель. Мы вызывали 2 раза платного врача, ходили к 2 разным бесплатным в поликлинику, лечились, чем только не лечились, кроме антибиотиков, там противовирусные, и ингаляции делали, все, ничего не помогло. До сих пор моя дочь кашляет. Как говорят, просто долго проходит потом. Я до сих пор в недоумении, что делать, может быть, идти сделать уже рентген, идти еще к какому-то врачу, не знаю. В общем, мы пока лечение приостановили, она покашливает. Ничего не прошло. И вот 3 дня назад мы были, я вам снимала влог у невролога платного. Невролог выписала витамин D нам. Сказала, надо было вообще с нуля пить. Но мы вот, получается, вечером я дала витамин D. Вот такой мы купили Аквадотрин, самый обычный. Вот. И утром мы встали и начался у нас кашель. Причем кашель сразу такой влажный, как будто у меня сначала казалось, как будто она не может просто что-то отхаркивать. То есть не так кашель, как она пытается отхаркивать. Но сейчас уже явно, что это кашель. В общем, я вызвала врача с поликлиники нашего участкового педиатра. Она пришла, послушала, сказала, что все хорошо, горло нет, это не болезнь. Типа сейчас у нее началось активное слюновое отделение, но это правда. И она говорит, что оно типа там, как бы, когда она отрыгивает, да, молоко, и с слюнями смешивается, и вот она не может этот кашель. Ну, это какой-то бред, конечно. Тем не менее, врач выписала с физраствором нам делать ингаляции 3 раза в день. И выписала Геделикс. Вот такие капли-то, они написаны от 2 лет, но там, если маленьким, можно по 1 капельке в день. И размешивая с водой. Вот я даю ей. Мы приобрели вот такую ложку. Классная, кстати, ложка. Очень удобная. Все лекарства, там сиропы и витамин D я даю ей с этой ложки. В общем, я сюда немножко водички капаю. Этот Геделикс. Я пока отменила витамин D, потому что я думаю, может быть, это аллергическая реакция на витамин D. Я у врача спрашиваю. В общем, никто мне однозначно не может сказать. У нас еще так совпало все это вместе с тем, что сестра нам подарила коврик на пол, потом я сниму обзор. И мы пару раз ее выкладывали, а он такой прохладный. Но мы выкладывали не на сам коврик, он вот такой толщины, у нас классный, там дорогой коврик. Мы еще сверху стелили одеялко, все. Но я думаю, может быть, для нее это оказалось, вот как-то она простудилась. Не знаю. В общем, меряю каждый день температуру. Температуры нет. 32, 36,2, 36,4. Слава богу. Но как-то так. Так что лечимся сейчас. Ингаляции мы делаем хорошо. То есть она не вредничает. 3 минуты нормально выдерживает. Если немножко начинает крутиться, я останавливаю. А потом продолжаем. Я потом вам сниму, как мы это делаем. Да, надо вместе с кем-то, потому что так вот не знаю, как снять. И сейчас приступим к покупочкам, подарочкам. Мы купили вот так, вернее, как купили. Скинули сестре, она хотела подарить какие-то подарки. Я захотела вот такую бутылку Кома-Тома. Она мягенькая, как грудь, да. Мы сразу взяли большой объем. Она очень удобная. Я когда сцеживала молоко, я сюда наливала. Ее мыть классно. Не надо никакой ёршик. Рукой помыл, закрыл. У меня ребенок прекрасно отнесся к бутылке, и к ложке. Она у меня все берет, все ест. Поэтому бутылка классная. Потом, когда уже будем соки пить, еще одну такую, там есть еще зелененькую с салатным, с такими, может еще какие-то цвета есть.
Куплю еще для водички. В общем, когда прикольно чется, куплю такую же еще бутылочку. Удобно. И не разобьется. Кидай ее, не кидай. Так, единственное, что я не помню, можно ли греть в микроволновке. Наверное, можно. Я не прочитала. Корейская бутылка. Стоит почти 2000 эта бутылочка. Дальше. Заказала я на Озоне вот такую вот подставку для бутылок. Очень удобная. Сюда одеваются бутылки, красивая. А сюда я кладу ложки. Либо, когда молокоотсосом пользовалась, тоже удобно. Сюда его ручка цепляется. Ну, короче, он лежит. В общем, сейчас там я ставлю лекарства вот так. То, что касается, то, что малой принадлежности, я все ставлю вот на эту подставочку. Потом приобрели вот такой термометр. Он показывает температуру в комнате и влажность. Сейчас у нас 21,8. Ну, я стараюсь, чтобы было где-то 21-22, как советуют, чтобы не сильно жарко было. Тогда у ребенка нет опрелости под памперсом. И тогда нет никакой красноты. Поэтому мы советы эти соблюдаем, и у нас все хорошо. И здесь написано влажность, тоже очень важно. Вот 45 сейчас влажность. Написано, что это комфорт и улыбка такая. Поэтому вот это температурные режимы и влажности мы всегда соблюдаем. И у нас под памперсом нет никаких проблем, скажем так. Потому что, и насколько я знаю, это связано именно вот с температурой. Если будет больше или там влажность будет, то ребенок будет плохо спать, и корочки у нас образуются, и всякие там разные проблемы. Дальше. На Новый год нам сестра моя подарила вот такую красоту. Я, честно говоря, у нее еще не узнала. Тут такая подошва, что я сомневаюсь, что это тапки для комнаты. Мне почему-то кажется, что это тапочки для улицы. Не знаю. Прям вот такая толщина у них, прорезиненная. Естественно, это на вырост. Даже не знаю, на какой вырост, на какой размер ноги. Тут написано 140 миллиметров. Не знаю, когда это будет 140 миллиметров. Вот такие тапочки она подарила. И подарила нам вот такое платье с H&M. Не знаю, то ли она заранее купила. У нас уже магазин H&M закрылся, не работает. Вот такой с вишенками. Короче говоря, красота. На 6-9 месяцев. Сейчас услышала, что на балконе малая просыпается. Несмотря на кашель, я ее выношу на балкон, хорошо укутываю, потому что я всю информацию уже проштудировала. И врач сказал, почему ее типа не... Ну, она же, у нее температуры нет. С температурой, да, где так нельзя. Или там нос, если заложен, или что. То есть, наоборот, хорошо, что нужно дышать свежим воздухом. Но на улицу мы не пошли. Я ее поставила на балкон. Сейчас вот смотрю, соска выпала. Я сосочку убрала, она уже спит. Я услышала, как она кашлянула, что ли, или что-то. Сбегала, в общем-то. Так, дальше показываю. Я не помню, показывала ли я вам вот этот комбезик. Я его заказывала, по-моему, на Озон. Он мне очень понравился, с ножками. Это рост, наверное. Блин, здесь, кстати, нет бирки, что ли. 68-й. Да, у него уже ручки не закрытые здесь. У всех, я смотрю, 62-й еще закрытые ручки, 68-й все уже. А это тоже, это из детского мира костюмчики. Один, вот это еще мы их не одевали, это 68-й, просто как домашние такие я взяла с закрытыми ножками. И крайний вот за 400 рублей взяла вот такой он в рубчик. То же самое. Мне нравится там для дома спать вот такие вот костюмы. Так, нашла недавно джинсы своей дочери. Написано 60 сантиметров 3 месяца. Ну, если учесть, что мы в 2 месяца уже 61 сантиметр, то скоро уже мы их не оденем. Поэтому вот достала, думаю, пойдем куда-нибудь к врачу или куда их оденем. Дальше. Круг я вам показывала, по-моему, в сложенном виде. Вот сейчас я хочу вам показать, вот как он выглядит, круг для купания. Это сестра подарила. Он тут с шариком внутри, мы в нем купаемся, плаваем. Ролик тоже вам выставлю.
Сниму как-нибудь. Что вам сказать по поводу круга? Много за и против. Мнение моих подруг тоже разделилось. Мы купаем. У сестры 2 мальчика. Уже один в сад, один в школу ходит. Она их купала. Вот как с роддома принесла, сразу купала. Я вам рассказывала. Поэтому в круге мы купаем. Ей нравится. Как бы мы примерно 10 минут купаем. Потом я ее вытаскиваю. В это время я еще, сейчас покажу, купила вот такую пенку Лакри. Шампунь пенка для детей 0+. Бережно удаляет сибарейные корочки, смягчает и мягко очищает кожу. Формула без слез. Ссылку прикреплю. Мыли только 2 раза ее пока. Вот она в круге у меня купается. Я ей, она покупалась, потом я ей намылила голову ей, оставила на минутку-2. Тут, по-моему, написано оставить, а потом смыть. И потом с круга мы вытащили, я уже дальше ее купаю, мою голову. В большой ванне, соответственно. Насчет корочек пока не знаю. Муж говорит, что меньше стало. Я просто масло мазать не хочу. Думаю, 21 век на дворе, мы будем продолжать мазать маслом. Что-то мне не хочется. Посмотрю, если не уйдут, конечно, придется. Может быть, мельче они стали как-то. Не так прям наляпано, да? Меньше. Вот. Купаем день в ванночке еще пока. Она, конечно, я не знаю, ванночки, конечно, разные. Она уже для нее маленькая, причем она уже умеет в большой ванне в круге плавать, поэтому в ванночку она ложится, пытается отталкиваться, что-то барахтаться. Ванночка очень маленькая. Мы обратно достали матрасик, которым мы пользовались, я вам скидывала ссылки, показывала его в самом начале. Она на нем лежит, не понимает, что такое. Ей уже хочется побарахтаться, а как бы ничего. Горку пластмассовую достали, которая крепится в ванночку. Она еще большевата, то есть там прорези, где для ручек, она соскальзывает вниз. То есть там, наверное, от роста, я не знаю, хотя бы надо еще 5 сантиметров подрасти. Потому что так неудобно, она соскальзывает. Внизу-то, понятно, ограничитель есть, но вверху она тогда ручки вот так, ей неудобно. Вот, нам подарили вот такой еще набор для купания. Детский шампунь и средства для купания младенцев. И еще там в наборе была присыпка. Присыпкой мы не пользовались, этим всем пользовались. В общем, нормально, тоже никаких высыпаний. В общем, можно пользоваться и тем, и тем. Дальше. Так как у нас активное слюноотделение, у нас есть вот такая вот штука, тоже с H&M сестра подарила. Мы вот ей постоянно протираем слюнки. У меня есть разные полотенчики, но вот это очень мягкое, мне нравится. Такой зайка. Заодно вот протираемся. Так, еще я вам, по-моему, не показывала. Вот такую ложку сестра подарила, серебряную, еще на рождение. По-моему, не показывала. Ложка-погремушка. Коллекция детского серебра. Мы ее даже не отвязываем. А как погремушка? Я не поняла. Не знаю, почему она называет. Да, она, кстати... Или не знаю, в общем, почему вот такой ангелочек. Вот она такая красивая у нас. Такая ложка. Сестра сказала, что ей прям можно мешать, говорит, воду, там как-то что-то будет, не знаю. Что-то там делать с ней. В общем, классная на подарок, конечно, классная ложка. Потом будем пользоваться. Дальше. Приобрела вот такую ортопедическую подушку. Тоже на Озон. Там вот такая дырочка. То есть, получается, головку кладешь, и тут кружочек. Это ортопедическая подушка. Чехол снимается, еще ни разу не стирала, надо будет постирать. Там разные чехлы были. Я выбрала розовенькую. Она очень мягкая. Для правильного формирования головы. То есть, чтобы была ровненькая, красивая голова. Не всегда ей пользуюсь. Ночью моя любит на боку спать. Здесь можно тоже на боку, но я стараюсь ночью ее не кладу на эту подушку. Днем там на пеленальнике, просто там в кроватке, на кровати. Очень удобно положила. В принципе, она как бы, не соскользнет с нее точно, потому что вот так она лежит. Классная подушка.
Дальше. Уже не удерживаюсь, покупаю вот такие резиночки. Тоже вот 129 рублей. Здесь это 169 в детском мире. Очень маленькие резиночки. Вот такие вот всякие штучки. Что-то уже пробовали. Но резиночки еще, конечно, пучок очень тонкий. Никакие не подходят. А заколки, которые вот такие крабики, уже цепляли. Уже фотки есть. Так, дальше вот на Новый год нам подарили еще такую книжку. С ней можно купаться. Она тут еще пищит, не буду, а то у меня он пес лежит. Вон. Песик мой. Она реагирует, у нее столько этих игрушек, поэтому не буду пищать. У нас такая большая есть и маленькая. Пока что, естественно, мы не играемся, но скоро будем купаться с ними. Очень классные. У меня у дочери были, так что советую. Это в детском мире тоже куплено. Потом нашла вот такой мячик дома. Я, честно говоря, его покупала себе для ног, для стоп. Прокатывать, делать массаж, профилактика шпортом, наростов всяких. Я раньше им занималась, но теперь я его помыла. Сначала дала собаке. Собака особо резиновые игрушки не любит, поэтому она пару раз носом ткнула, там мы побегали и все. Ну, я его нашла для Марии. Я его помыла, я им делаю массажик, я прокатываю по ножкам вот так, по ручкам. Ну, в общем, читала и смотрела ютубы докторов, это классно. Вот для массажа все это развивать мышцы, для мышц расслаблять. Короче говоря, делаю массажик этим мячиком. Так, для себя мне тут подарили набор масок. Честно, очень люблю такие маски разные. Особенно мне нравятся вот такие пузырьковые маски. Если вы не пробовали, обязательно попробуйте. Я не знаю, как это какая-то черная, древесный уголь. А у меня была такая голубая. Получается, ты наносишь, и она вся начинает пеной. Как так браться, непонятно. В общем, не знаю, мне нравится вот это. Насчет эффекта не могу ничего сказать. Это такое дело. Масочки делаешь и надеешься, что да, действительно увлажняет, да, действительно питает. Ну, занимаемся своей красотой. Так, по поводу влажных салфеток. Недавно заказала вот такие салфетки Йоко-сан. Там была акция. А тут сколько упаковки? 100 штук, по-моему. Или я ошибаюсь? Да, 100 штук. Вот такие вот 3 упаковочки заказала. Честно говоря, больше не буду их заказывать. С самого начала половина, они мало пропитанные. Мне не нравится, конечно, когда капает, но вот конкретно эти прям вообще мало пропитанные. Сейчас, когда дошли до середины упаковки, более-менее. А сначала, как сухие вообще, я думала, что вообще они как бы сухие. В общем, Йоко-сан вот этот мне не понравились. Так же, как их памперсы, которые я заказывала, показывала вам эску. Я не знаю насчет того, вроде бы они не протекают, но качество и все, не знаю, мне не нравится. Нам нравится Хаггис. Хаггис или соп. Так вот у меня ребенок уже, я не знаю, уже, наверное, 6 килограмм, потому что 5500 было сколько, неделю или 2 назад. Мы уже берем Хаггис 3. Сейчас закончим 2. Они уже так притычок. То есть протекают даже бывает. Вот 3. 5-9 килограмм, 72 штуки. Это мы взяли в Магнит Косметик. Вот так они выглядят. Мы их уже тоже одевали. Знаю, мне сейчас Хаггис самые больше нравятся. У них тут резиночка, у них вот такое покрытие. Они супер тонкие. Мне очень они нравятся. Еще в Магнит Косметик была акция. Вот они примерно получаются там 15 рублей штука. Я там считаю иногда. И я позарилась на дешевизну. Купила вот такие вот 72 штуки. 3 тоже. 4-9 килограмм. Каспер. Муж мне говорил, да зачем? Давай Хаггис возьмем. Ну нет. Я посчитала, 8 рублей штука получилась. Там акция была. Так они 1000 с чем-то, а так мы за 600 с чем-то взяли. Выглядят они абсолютно просто. Вот так. Внутри тоже резинки никакой тебе нет. Липучки так себе липучки, скажу я вам. Внутри вот так. В общем, я не знаю. Если без акции, то они получаются дорого.
Если у кого нет таких возможностей покупать там Huggies и все, то, ну, как бы, я их пробовала, они не протекают. Но они на ощупь, они как-то широкие, они какие-то, блин, они такие неприятные, жуткие, эти Каспер. Мы брать больше точно не будем. Вот Happy Baby было тоже, да, как бы, но они были Newborn дешевые, а следующие уже, честно говоря, как Huggies. Но я их не беру, потому что они простоватые, но они хотя бы более-менее приятные. Эти нет, как стекловато. Нет, не будем больше эти Касперы брать. Так, что еще хотела вам показать? Сейчас покажу вам еще, пока у меня время есть. Вот такой вот, это для меня. Я себе покупаю смарт масло. У меня периодически бывает, отходит на ногах, на большом пальце ноготь. Я, когда спортом занимаюсь, кроссовками чем-то набиваю, и вот тогда я мажу вот таким маслом, чтобы быстрее отрастал ноготь, чтобы его не вырезать, не спиливать там, да, как в подологии там ходят, говорят, что давайте мы сейчас все вырежем, выпилим. С помощью такого масла быстрее отрастает ноготь, ничего не надо выпиливать. Тут у него для профилактики грибка, трещин, ран, анихилизиса, вот этого грибковых поражений. В общем, все что угодно можно мазать. И кутикулу я иногда мажу. Но в основном оно мне нужно, чтобы быстрее отрастал ноготь, который поврежден. Так что я его покупала у своей, не видно, да? Smart Master. Ну, если что, я вам напишу. Напишите мне в личку, кого это интересует, такое масло. Я думаю, оно продается и на Озон, и везде. Тут 30 мл, но его хватит очень надолго. Еще хотела вам показать вот такую косметику. Эколейтер органик, натуральная мягкость, нежность, крем для рук. Ну, вот такой мне подарили косметику, целый набор. Девочки, не покупайте, ужасное. Я вот домазываю, 98,5 натуральных ингредиентов. Оно даже не увлажняет в моменте. То есть, когда я наношу, обычно, да, крем сразу ручки мягенькие. Это мне не нравится вообще косметика. Как бы мне просто подарили, брать я, конечно, такое больше не буду. Не понравилось. Вот, все, что хотела, вам рассказала. Вон собака уже заснула под моей речью. Так что, девочки, я хочу попросить вас, напишите в комментариях, чем грудничков лечите, вот кашель, что это может быть, если хрипов нет, да, там, когда слушает, все хорошо, то есть температуры нет, соплей нет. Еще врач сказала, что грифероном капаем мы 3 раза в день, она 2 капли сказала, я по одному, для профилактики. Что это может быть? Действительно, у кого-то была ли аллергия на витамин D у малышей? Как это проявлялось? Чем лечить вообще? Ингаляции с физраствором? Кому они помогают? Не знаю. Что они делают? Я еще, знаете что? Вот что я забыла вам рассказать, что я послушала. Я делаю ей массажик. Массажик именно от кашля. Называется или не знаю, сейчас я вам скажу, еще обману, у меня в телефоне просто, а я на телефон снимаю, не помню точно. В общем, там получается, что для отхождения мокроты, покажу сейчас вам, в общем, грудную клетку, вот так вот я делаю ей, да, немножко. Потом вот так вот, пальчиками чисто. То же самое на спинке и по ребрышкам, вот здесь. А Комаровский еще показывал, что нужно вот такими движениями просто вверх делать с боков, не затрагивая лопатки, позвоночник и почки, соответственно. В общем, я его делаю, ребенка кладу на валик, складываю одеялко, получается, она должна попка вверху быть, головка внизу. И вот такими вот второй день делаю массаж. После этого массажика она начинает отхаркиваться, кашлять больше. И после него ребенка берешь, вот, например, ребенок, да, головкой вперед, и когда у нее дыхание, она дышит, нажимаешь немножко на грудную клетку, чтобы, когда она там вдох, выдох, вдох, и ты нажимаешь, чтобы больше отхаркивалось. Но пока что, видите, занимаюсь, как могу, лечу.
Надеюсь, что этот кашель пройдет быстро, не так, как у моей старшей дочери. Если, конечно, там за неделю, вот сейчас пропьем эти капли, не пройдет, буду опять врача платного вызывать. С понедельника у нас опять массаж. Я записалась уже в 9:40. Будем каждый день возить. Это уже второй сеанс. Массажистка будет другая. Наша в декрет ушла, которая нам делала перед этим. Я надеюсь, что я ей скажу, и она тоже немножко такой вибрирующий массажик ей подделает. Может, она лучше знает, чем я. И от кашля нам это поможет. Всем спасибо за внимание. Ставьте лайки, комментируйте по поводу там кашля. Напишите свой опыт. Мне это очень важно, потому что я не знаю уже, чем лечить детей своих. Ну все, пока-пока. Вот сейчас я снимала ролик для вас, а малая вот так вот на балконе спит. Это мы уже зайчика прикрепили. Мы каждый год прикрепляем животное, год кого. 3 градуса на балконе, я ее укутала. Вот она спит без сосочки.